Вас, что, самый нам у нас что, самое главное, что ли? Ну да. И это если мы кубок ректора заберем, ты его себе оставишь. Себе оставлю. Саш, ну это же кубок ректора, его можно поделить. Не кубок директора. <свист> <свист> как ты себе это представляешь? Мам, памят, мам, папа директор, он будет жить с нами, да? Ну да. А я такой, мам, пап, знакомьтесь, это кубок. Искандер, ну ведь твои родители знают, что ты идиот. а а а не знают. Пока мы здесь с тобой спорим, кто-нибудь может забрать кубок. Зато никто у нас не заберет ректора. <звы> Остановись! Это еще не конец. Команда КВН вещи, и мы начинаем! <звы> <звы> Интриговать умеют такие люди. Поезд номер 144 приходит на путь номер... На путь номер... хвоста поезда. Спасибо. Пожалуйста. А в следующей ситуации мог попасть... Mm -hmm. Что такое? Что такое? Что такое? Что такое? Да это же самое время для рубрики «Эмоциональные профессии». Эмоциональные профессии. Шамный священник.

Искандер, знаешь, мне кажется, что этот танец нужно танцевать быстро. Медленно. Быстро. Медленно. Быстро. Медленно. Быстро. Медленно. Успокоился! Ну, да, успокоился. Но у меня есть миниатюра. Искандер, любая твоя миниатюра это риск. Но как говорится, кто не рискует, тот не пьет шампанское. А ты? А я уже немного оттяпнул. Поэтому миниатюра. Недалеко от крушения Титаника. <плес> Что это было? это был риторический вопрос. Обычно я такие вопросы не отвечаю. Как невозможно ответить на вопрос, кто же из нас второй? Слушайте, а неплохая идея! В смысле? Чё в смысле? Искандер на музыкальном номере я буду выступать один. В таком случае я буду читать биатлон. Это было acabo...